очень важную роль в занятиях, вообще в музыке, играют гаммы. Гамме надо относиться как э, к музыкальному произведению. Ее нужно играть э, выразительно, дотягивая ноты, звуковедение. На гамме отрабатываются почти все приемы игры, потому что гамму можно играть длинными нотами, тем самым разрабатывая дыхание, разрабатывая звук, выдержку, укрепляя мышцы, амбушура. Гаммы можно разрабатывать штрихи, нюансы, то есть выдержка, ритмические рисунки. В музыкальной школе гаммы играют не, не в очень большой диапазон, октава, полторы октавы, две октавы. Ногами дети знакомятся с нотами, ногами дети знакомятся <кх> с интервалами, знакомятся с аккордами, знакомятся с звуковедением, знакомятся с штрихами. Атака, причем Отрабатывается и твердое марк маркированное, и мягкое, и легато третьзвучие но то что называем, трамплин сделать нужно чтобы прозвучала себе мощь чтобы оно было не зажатое также когда мы переходим на верхние ноты нужно вытолкнуть дыхание как ну, условно говоря из зубной зубного этого тюбика зубную пасту и сказать ти наверху потому что вытолкнуть дыхание тоненькую апертуру пошли раз, более плавно. Так, Идет плотный поток, а ты разделяешься. музыкальное произведение которое ученик играет без аккомпанемента каждый тюк направлен на отработку какого-то своего приема его не рядом держи а прям подуй в него вот подуй теперь ножки еще раз начни сильнее работает выдох слабо работает выдох пошли Подними тромбон, чтобы не зажиматься, горло свободно было, живот. что нам нужно живот напрячь, выдавить воздух, что нам нужно сказать, уголки, все. военных так что эта тематика им должна быть близка И расслабились Держим Апертуры, уголки губ держим Дыхание подаем На низких звуках мы что говорим? О О, то, О, мягкое о, о. На средних те. Наверху Ти, и Чтобы иголочка не прошла А дыхание мы разрываем вот. Чувствуете? Прям смело. Ти-ти-ти-ти-ти. Начало. важна для наших медных инструментов, потому что девочки будут э, играть в духовом оркестре, девочки будут играть в больших ансамблях, выступать. Нужно уметь чувствовать, э, что называется, соседа. Нужно уметь четко считать, четко вступить в нужное определенное время. Наши духовые инструменты, каждый отвечает за свой голос. Если кто-то собьется, не, мож, не могут же эти 100 человек его так вот легко подхватить. То есть нужно иметь свой четкий темп. Дирижера у нас тут тоже нет, который, если кто там как-то покажет. Вот. Четко нужно считать. То есть ты Настя, ты начинаешь. Там-пам-пам-пам. И все. Раз, два, три, четыре. Играете, допустим фа. Следующая нотка себе мой. Нужно смотреть вперед, не играть ноту, которую ты видишь, ее четко играешь. Все время смотреть вперед, то есть опережать свою мысль, опережать музыкальную мысль. То есть мы играем и смотрим уже на нотку вперед, которая лучше на такт, то может на два такта, на три. Тем самым мы предотвратим какие-то ошибки, там какие-то погрешности. Давайте так попробуем еще разочек. Не, тор не торопиться, Настя, ты задаешь темп, Оля, четко его соблюдаешь. Ты тоже не отстаешь, все, ровная материя.